Введение. Тихая сила глубокой привязанности. Привет, друзья! Добро пожаловать на еще одно видео. И если вы здесь впервые, пожалуйста, подпишитесь на канал и поставьте лайк этому видео. Спасибо. Существует уникальный вид привязанности, который никогда не заявляет о себе. Никаких признаний. Никаких драматических речей. Никаких сообщений типа «я скучаю по тебе». Только тонкие знаки. Это может быть кто-то, кто никогда полностью не покидает вашу жизнь. Кто-то, кто остается на краю вашего мира. Кто-то, чье присутствие ощущается даже в тишине. Вы замечаете это в том, как они смотрят на вас, как они помнят мельчайшие детали, как они реагируют, когда вы отстраняетесь. Психология говорит нам, что глубокая привязанность не всегда говорит вслух. Она проявляется через поведение. И как только вы распознаете эти знаки, вы понимаете нечто одновременно тревожное и прекрасное. Они были эмоционально связаны с вами задолго до того, как вы это осознали. Первый знак. Они помнят мельчайшие детали о вас, даже те, которые вы забыли. Есть момент, который большинство людей упускают из виду. Он не драматичен. Нет никаких признаний. Это даже не похоже на любовь. Это происходит тихо. Вы упоминаете что-то один раз, небрежно, почти не задумываясь. История, предпочтение, мимолетное замечание, которое, как вы думали, ничего не значит. Затем, спустя недели, иногда месяцы, они упоминают это снова. Не для того, чтобы произвести на вас впечатление. Не для того, чтобы что-то доказать. Просто естественно. И на секунду вы останавливаетесь и думаете, как они это запомнили. Психология говорит, что это не случайность. Человеческий мозг избирателен. Он забывает большую часть услышанного. Большинство разговоров быстро забываются. Детали размываются. Слова исчезают. Поэтому, когда кто-то помнит даже самые незначительные вещи о вас, это происходит потому, что ваше присутствие несет в себе эмоциональный вес, а не логический. Эмоциональный вес. Вот что на самом деле происходит под поверхностью. Когда кто-то глубоко привязывается, его мозг помечает информацию о вас как важную для эмоционального выживания. Эти детали не просто проходят через память. Они сохраняются. А сохранение происходит только тогда, когда задействованы эмоции. Вы можете предположить, что они просто внимательны. Но внимание без привязанности угасает. Привязанность превращает внимание в запоминание. Подумайте об этом. Они помнят не только факты. Они помнят закономерности. Как меняется ваше настроение, когда вы устали? Как вы замолкаете, прежде чем открыться? Как вы улыбаетесь, притворяясь, что вам ничего не больно? Это значит, что они не просто слышат вас. Они наблюдают за вами. Наблюдение без намерения недолговечно. Но привязанность заставляет людей изучать вас подсознательно. Не в тревожном смысле, а в глубоко человеческом. Потому что, когда человек эмоционально связан, его мозг постоянно задает один негласный вопрос. Как мне оставаться рядом с этим человеком? Запоминание деталей – один из ответов. Это помогает им лучше утешать вас, быстрее понимать вас и чувствовать себя ближе, не произнося ни слова. Вот почему они иногда говорят именно то, что вам нужно было услышать, даже если вы никогда не спрашивали. Иногда они помнят вещи, которые вы даже не помните, что говорили. Потому что, пока вы говорили, они устанавливали связь. Их эмоциональный мозг был задействован. Психологи называют это эмоциональным кодированием. Информация хранится как чувства, а не как данные. Вот почему, когда они думают о вас, они помнят не только ваше лицо. И вот самая важная истина: люди глубоко помнят то, чего подсознательно боятся потерять. Даже если они отрицают свои чувства. Даже если ведут себя непринужденно. Память не лжет.
Поэтому, если кто-то помнит о вас мельчайшие детали, то, чего никто другой не замечает, вы уже прочно засели в его памяти. Такая глубокая привязанность не исчезает бесследно. Второй признак – они чувствуют ваши эмоции даже без объяснений. Существует связь, которая не требует слов. Вы не говорите, что устали, они слышат это в вашем голосе. Вы не говорите, что расстроены, они чувствуют это в вашем молчании. Вы говорите, что все в порядке, но они все равно спрашивают. Психология называет это эмоциональной сонастройкой. Она формируется, когда две нервные системы со временем становятся знакомыми. И она развивается только при наличии эмоциональной привязанности. Когда человек глубоко привязан, его мозг автоматически начинает отслеживать ваши эмоциональные паттерны. Несознательно, ненамеренно, инстинктивно. Они знают, когда вы притворяетесь, что все в порядке, когда ваш смех звучит по-другому, когда вы чувствуете себя более энергичным, чем обычно. И иногда они замечают это раньше вас. Это потому, что привязанность обостряет восприятие. Чем сильнее эмоциональная вовлеченность человека, тем чувствительнее он становится к едва уловимым изменениям в вашем поведении. Ваш тон слегка меняется. Ваши ответы становятся короче. Ваше присутствие ощущается тише. И они чувствуют это мгновенно. Вот почему они спрашивают: «Ты в порядке?», даже когда вы планировали ничего не говорить. И даже если вы отвечаете «я в порядке», они не до конца в это верят. Их эмоциональная система уже знает обратное. Психология объясняет это с помощью зеркальных нейронов, части мозга, которая позволяет нам чувствовать то, что чувствуют другие. Когда привязанность сильна, эти нейроны становятся более активными. Ваша печаль влияет на них. Ваша тревога. Ваше чувство тревоги их дестабилизирует. Ваше счастье их воодушевляет. Ваши эмоции больше не остаются внутри вас. Это не то, что можно подделать. Тот, кто заинтересован, слушает только ваши слова. Тот, кто привязан, слушает ваши эмоциональные сигналы. Вот почему, когда вы эмоционально отстраняетесь, они чувствуют себя неловко. Даже если они не могут это объяснить, они чувствуют дистанцию. Они чувствуют перемену. Часто они пытаются сократить эту дистанцию небольшими жестами, а своим присутствием. Они интересуются вашим состоянием. Они остаются рядом. Они предлагают утешение, даже не дожидаясь просьбы. Потому что, когда кто-то привязан, ваше эмоциональное равновесие влияет на их собственное. Когда вы чувствуете себя не в своей тарелке, они тоже это чувствуют. Вот тихая правда. Если кто-то постоянно чувствует ваши эмоции, это потому, что ваше эмоциональное состояние важно для их чувства безопасности. Вы больше не просто человек в их жизни. Вы стали частью их эмоционального окружения. И это глубокая привязанность без единого произнесенного слова. Третий признак – им тяжело, когда вы отстраняетесь даже немного. Вы об этом не говорите. Вы не устраиваете сцену. Вы просто становитесь немного тише. Ваши ответы занимают больше времени. Ваша энергия меняется. Вы перестаете делиться своими чувствами так, как раньше. И внезапно они это чувствуют. Не потому, что вы им сказали, а потому, что привязанность делает дистанцию ощутимой. В психологии это называется чувствительностью к привязанности. Когда нервная система человека настраивается на близость с человеком, который для него очень важен, даже небольшие изменения вызывают реакцию. Для внешнего мира ничего не изменилось. Но для них что-то кажется неправильным. Они могут не конфронтировать с вами напрямую. Они могут не обвинять вас в отчуждении. Вместо этого вы замечаете тонкие изменения. Больше вопросов. Больше проверок. Эта реакция не связана с контролем. Она связана с эмоциональной безопасностью.
Когда человек привязан, ваше присутствие становится стабилизирующей силой в его внутреннем мире. Поэтому, когда это присутствие кажется неопределенным, его система реагирует, даже если он не понимает почему. И вот что делает этот знак таким сильным. Они реагируют не потому, что вы сделали что-то не так. Они реагируют потому, что ваша эмоциональная дистанция угрожает чему-то важному. Вы важны. Ваше внимание важно. Ваше тепло имеет значение. Ваша стабильность имеет значение. Вы можете подумать: «Я просто занят. Я просто устал». Это не так уж и важно. Но для человека, эмоционально привязанного к вам, это действительно важно. Потому что его эмоциональный комфорт связан с вами. Он скучает не просто по общению с вами. Он скучает по тому, какие чувства вы у него вызываете. Когда это чувство ослабевает, он чувствует себя неуютно. Иногда это проявляется как неуверенность. Иногда как чрезмерное обдумывание. Иногда как внезапная потребность в подтверждении. Но за всем этим скрывается одна истина: он боится потерять эмоциональный доступ к вам. Люди, не привязанные к вам, не реагируют на расстояние. Они легко адаптируются. Они двигаются дальше без эмоциональных потрясений. Привязанные люди чувствуют эти изменения немедленно. И даже если они это скрывают, их поведение говорит само за себя, чего не скажут их слова. Четвертый признак: они находят причины оставаться на связи, даже когда для этого нет реальной причины. Этот признак тих. Настолько тих, что многие принимают это за совпадение. Они не гонятся громко. Они не требуют внимания. Они не признаются в чувствах. Они просто остаются. Они пишут вам о мелочах. Они присылают пост, который напомнил им о вас. Они задают вопрос, на который могли бы легко найти ответ. Они внезапно вспоминают старые события. И если подумать, нет веских причин, почему они все еще здесь. И все же они здесь. Психология объясняет это как поведение, направленное на поиск близости. Естественная реакция при формировании эмоциональной привязанности. Когда человек привязывается, его разум ищет безопасные способы поддерживать связь, не рискуя быть отвергнутым. Поэтому вместо того, чтобы сказать «я не хочу тебя потерять», они говорят «ты это видел?». Вместо того, чтобы признаться «я скучаю по тебе», они говорят «это напомнило мне о тебе». Связь поддерживается косвенно. Привязанность создает конфликт. Люди боятся потерять человека и боятся показать, насколько сильно они о нем заботятся. Поэтому они выбирают золотую середину. Присутствие без признаний. Они остаются в вашей орбите. Они не исчезают. Они не позволяют связи угаснуть. Они остаются мягко и постоянно на виду. Психология говорит нам кое-что важное. Мы не думаем постоянно о людях, которые не имеют для нас эмоционального значения. Повторение – это привязанность. Поэтому, если кто-то постоянно находит мелкие, обычные, почти незаметные причины оставаться на связи, это потому, что потеря доступа к вам воспринимается как потеря чего-то важного, что он еще не готов назвать. Пятый признак – они защищают вас тихо. Иногда привязанность не проявляется. Она проявляется в молчаливой заботе. В том, как они заботятся о вас, не дожидаясь просьбы. Они замечают, когда что-то не так в вашей жизни. Изменение настроения. Стрессовая ситуация. Небольшое неудобство. Они вмешиваются, чтобы поддержать, защитить или убедиться, что с вами все в порядке, часто даже без вашего осознания. Психология объясняет это эмоциональной привязанностью. Люди инстинктивно защищают тех, кому они глубоко привязаны. Ваш комфорт, безопасность и благополучие становятся для них важными, они прислушиваются к своему эмоциональному состоянию. Вы замечаете это в мелочах. Они заботятся о вас в трудные моменты.
Они незаметно вмешиваются, когда чувствуют опасность. Они ставят ваши потребности на первое место, не привлекая к себе внимания. Они делают это не ради похвалы. Они делают это не для того, чтобы произвести впечатление. Это не сознательный героизм. Это подсознательная забота. Эта защита часто проявляется даже тогда, когда вы об этом не просили. Потому что привязанность порождает бдительность. Когда вам некомфортно, они это чувствуют. Когда вы испытываете стресс, они реагируют. Это тихая, незаметная забота. Один из самых явных признаков глубокой привязанности. Заключение – распознавание истинной эмоциональной связи. Глубокая привязанность не всегда говорит громко. Она проявляется в жестах, внимании, постоянстве и тихой защите. Если вы заметили эти признаки, поймите, тот, кто действительно ценит вас, покажет это, даже когда слова бессильны. Если это видео вам понравилось, поставьте лайк, чтобы отметить свою осознанность. Напишите в комментариях «Теперь я вижу знаки». И подпишитесь, потому что в следующем видео мы покажем, что на самом деле означает привязанность, но страх признаться в этом. Ваши эмоции важны. Распознавание их – первый шаг к пониманию глубины человеческой связи. Спасибо за просмотр. Благослови вас Бог. Берегите себя.